Вещаю с Симферополя, Крым. Сейчас будет отправка в Краснодар. Андрюха, встречай. Спустя 7 часов я наконец приехал в Краснодар. Сейчас буду искать Андрюху. Он где-то здесь. Сильно устал. Еще прохладненько на улице. Сейчас в отель и спать. Увидимся уже в Ростове-на-Дону. Ребят, всем привет! Ну все, мы в Ростове. Мы в Ростове вот с ребятами. Начинаем. Это Виктор, местный житель, мой земляк, наш подписчик. Вот, изъявил желание с нами покататься. Показать, он сегодня будет наш гид, показывать нам город Ростов-на-Дону. Это Саша, это наш дилер, представитель в городе Крым. Всем привет. Вот, то есть со мной сегодня непосредственно земляк, друг и подписчик, друг, товарищ и наш дилер, с которым мы уже работаем 10 лет. Все, вот мы, как помните из предыдущих серий, мы из Краснодара доехали до Ростов-на-Дону. Вы эти серии уже видели, я знаю, они вам понравились. Вот. И чтобы не отправлять эти скутера наш скейтборд обратно, Виктор говорит: слушай, зачем, говорит, вы поезете обратно? Давайте, говорит, просто катанем по Ростову-на-Дону. Да, мне по секрету очень нравится Ростов, очень нравится. Мы обязательно поедем на стадион, на реку Дон, да, посмотрим эти большие кораблики, да, на левый берег, на то, там классно набережная, прокатимся. Здесь, пока мы сейчас готовили, кстати, мотали, ставили батареи, мы без доп. Батареи, вот так есть, поставили, флаги примотали, взяли чай, конфеток там, что мы там еще взяли. Ну и все. Единственное, что сегодня в Ростове очень холодно, всего 5 градусов. Витя подготовился, я подготовился, сейчас курточку одену. А вот Александру мы посмотрим, что будет. Александр не особо подготовился. Я когда он уезжал, говорю: одень, возьми теплые вещи. Но я что-то боюсь, переживать за него. Ну, посмотрим, как оно будет. Пока мы с ним готовились, вот в том доме снимали рекламу пиццы непосредственно Каха. Да? Ну или, непосредственно пицца. И мы еще сейчас, может, приложим, если, да, видео не снимал, не было, ничего. Да, короче, посмотрим, ведь фотки есть точно. Зачекинились мы с Данилой Кучерявым и с Серго, да? Серго, Артем там как, ну прикольно, пацаны, нормально. Непосредственно Каха снимали непосредственно пиццу. Да, непосредственно Каха снимали непосредственно сейчас пиццу. Поедем кататься. Да, мы непосредственно поедем кататься в скутерах, скейтборд. Поэтому, ребят, погнали, посмотрим, что из этого получится. Ну что, как? Нормально? Легко выкатил? Да, неплохо. Дальше посмотрим. BR50 клиренс составляет желать лучшего. Но дизайн BR50, я не знаю, лучше я еще пока не видел. Саня на фасте, я на BR30 на сетевой 2019, и Таня на BR50, на котором, в принципе, я все пробеги делал. Ведь не дали BR50, потому что он более плавный, а опыта у него сильно нету, поэтому он на это поедет. Ну все, погнали, стартуем. Едем сейчас на первую локацию, это Ростов-Арена, стадион, на котором проводились матчи чемпионата мира по футболу. Какие команды у вас играли, не помнишь, в Ростове? Ребят, какие команды играли в Ростов-на-Дону, говорите. Пишите в своих комментариях. Я что-то забыл, если честно. Такая первая мини-остановочка. Видите, учатся делать боковые зеркала. Все хорошо? Все хорошо? Изначально он не едет так, как эти. У этих вольтаж больше. Вообще я ему в пол даю, он у него не слива, не подрыв, он просто, знаешь, то есть ты, грубо говоря, полтинник делаешь там за 5 секунд, я там за 15, наверное. Я вообще не трусил, вообще. Я на нем не катался, я катался с волны, по-моему, вот на этом.
Или вот, ну, повеселее, да. Ну, эти на подрыв, а этот на дальность хода рассчитан. Он, да, он мертвый в плане, такой пенсионерский. Ну вот, его любят. Сейчас мы меняемся байками. Витя хочет более мощный BR30. Я пересяду на BR50. Витя, ввиду своей как бы мощной комплектации, тяжеловат, может быть, для него, не знаю. Говорит, мощнее нужно. Так, ну, ребят, мы сейчас... Спасибо вам тоже, привет, очередное приветствие. Вот стадион Арена. Ой, стадион Арена. Ростов-Арена. Все правильно, стадион Ростов-Арена. Сейчас мы поедем туда и покажем вам стадион. Потом поедем по набережной. Это мы уже на левом берегу Дона. Нам очень-очень-очень холодно. Вот, насколько нас хватит. Кроссовочки, тоненький носок. Подворотно как надо. Джинсики. Это я ему еще шарфик дал, чтобы ему теплее было. Просто вообще. Парень с Крыма приехал. Ведь Яньке шарф не нужен, у него борода. Какая роскошная. Все. Вот погнали. Решили покататься. Говорю, давайте погорцуем здесь. Виктор никогда не ездил на ретро-скутерах. В принципе, он уже освоился, он попросил мощнее скутер. Давай, вкратце, в 3 словах. Как быстро освоился, какие ощущения, минусы, плюсы, какие-то, может быть, уже понял для себя, увидел. Расскажи. Ощущение классное, чувствуешь себя свободным, это все-таки 2 колеса. Что хотелось бы сказать, скутер едет достаточно быстро, весьма уверенно набирает скорость 60 км в час, с учетом, что мой вес больше 100 килограммов. Комфортный, удобный, мягкий, легок и просто простор в управлении. Вот. Рекомендую, очень понравилось. Доехали с правого берега на левый достаточно быстро. На дороге все смотрят, всем интересно. В общем, катаемся, кайфуем, наслаждаемся. Хоть сейчас и не самая летная, казалось бы, для этого погода. Так, Сань, ну ты у нас опытный. Ты даже знаешь, наверное, как минимум не меньше, чем я, может быть, наверное, больше. Ну, ты много катаешься по Крыму, да? Я знаю, ты прям берешь, ездишь и используешь его в личных целях. Как ты его используешь? Вот в Крыму большие горы, подъемы, да? Многие спрашивают, тут много клиентов у нас в городе Сочи, да, покупают. Большие серпантины, подъемы. И вот скажи, вот на своем личном опыте, как это у тебя происходит? Скажу на своем личном опыте, Андрей. Я же езжу на разных. И горы, подъемы все преодолевают по-разному. Ну вот конкретно Skyboard BR30, BR20, такие как полный привод. На полный привод, который вы только получили, и мы полный привод еще не снимали, это будет чуть позже. Полный привод, затравочка вам. Это затравочка, но они страшно мощные, вот именно слово страшно мощное и страшно проходимое, это без сомнений. Вот, поэтому это чуть позже. Вы увидите, в принципе, на канале это есть. Женя снимал в Китае это все. Вот, но получили они ребята в Крыму, и вот ощущения. Ты ехал в машине, рассказывал. Да. Но эмоции, я скажу, у меня бешеные. Вот от BR30, да вообще от скайборда, потому что они тягучие, скорость набирают хорошо, уверенно. Горы я не чувствую. Подъемы, да? Да, подъемы. Но, опять же, это все влияет, конечно, на заряд батареи, но это уже отдельный разговор. А в плане мощности прям хватает за глаза. Кстати, ребят, вот эти вот скутеры BR50, BR30 на 72 вольта, вот именно вот этих два, вот они, вот этот вот и вот этот скутер, мы после данного обзора можем
не можем, мы будем их продавать в трейд-ин, поэтому пишите, спрашивайте по дисконту. Байки все проверенные, свежие, рабочие, и поэтому, если кто-то хочет их купить по дисконту подешевле, мы их будем продавать. Поэтому, если какие-то вопросы будут, обращайтесь, в комментарии пишите, как бы все такие моменты. Дальше, куда мы едем? Витя, гид, куда мы едем? А куда душа просит? Ну, Погреться поедем немножко? в Дон, наверное. В Дон По берегу и потом в Поехали. кафешку. Поехали, Мы хотим значит, согреться, а там мы Поехали, согреемся. значит, сделаем несколько кадров на реке Дон, на левом берегу. Покажем набережную, покажем саму реку. И потом уже определимся, куда направляться дальше. Ну все. Сейчас едем на набережную. Отъезжаем от Ростова-Арены. Покажем ребятам Дон. С левого берега посмотрим правый берег. Прокатимся. Посмотрим эту интересную локацию. В том числе и с разных ракурсов. Ну, там посмотрим, как темнеть начнет. Наверное, уже поедем обратно. В парковой зоне ездить же нельзя. Но мы-то не в парковой. Мы едем по отведенным дорожкам. Является ли это нарушением или нет? Пишите в своих комментариях. Я вот не знаю. Ладно, погнали. Холодно, у меня рука уже. Селфи-палку ты не можешь держать. Ты будешь держать, я буду говорить. Очень-очень холодно. Кстати, хорошая набережная. Здесь вот куча там грюд, площадок. Вот река Дон, ребят. Вот она, река Дон. Мы хотели на том кораблике проплыть, но из-за пандемии они уже стоят второй год, и путешествия на корабликах отменены, к сожалению. Вот такой город Ростов-на-Дону с правого берега. Руки, смотри, какие руки красные просто. Смотри, она Нос. Вот. Нос красный. Да, дай сливу сделаю. Хорошая. Сопли. Смотри. Все в соплях на тебе. Греемся. Давайте. Он такой. Чай, индийский чай. Сейчас заехали в кафе. Здесь куча кафешек интересных. Мы сейчас заехали в узбекской кухню. Кстати, одна из лучших узбекских кухонь в Ростов-на-Дону. Я думаю, мы еще чуть-чуть прокатимся. Прокатимся, Андрей. И поедем уже обратно. Посмотрим еще в одну локацию, если успеем заехать, заедем. В принципе, наснимали сегодня достаточно много. Ребята в восторге. Но они хотели уже поделиться своими там эмоциями. Витя говорит, дай мне камеру сейчас. Я вообще не ожидал, что такое. Камеру дай мне. Ну, что типа такое возможно, и что ему короче, понравилось. Я говорю, Вить, стоп. Мы доедем, поставим скутера, и ты выскажешь все, что ты хочешь. Принесли лагман. Там будет нереально крутой кадр про рыбу. Я увидел, там мужик достал багоры просто. Бугром, у него да? ломает спиннинг, да, он забагрил просто за жабру. Он не может, спиннинг, там плеск. Саня увидел, говорит, там просто всплески. Давай, Андрей, снимай. И он подлетает. Квадрокоптером, да, давай снимай. Да, мужик такой, не надо. Да, не надо. Типа Мы ему потом- говорим, мужик, ну покажи. Мы ему не говорим, мы ему кричим с другого. Даем ему, да. Ну вы там увидите, там расстояние, я не знаю, сколько там метров? 100? Ну, метров 100, наверное. 100 было где-то Там на метров. лодке был посередине. Да, и мы увидели. Ну мужик вообще молодец, А он не растерялся. Он даже на этот квадрокоптер Он поднимает, показал, немножечко да, по барабану. он не обращал внимания, потому что он был на азарт. Да, ему... Короче, рыбалка на Дону есть. Ладно, все, едем дальше, да? Да, здесь вообще улица, вот эта вот вся, она идет, там одни кафешки, но они даже не кафешки, как называются? Базы отдыха такие, ну крутые, там очень круто, особенно летом. Так что будете в Ростов-на-Дону, обязательно посетите правый берег.
Левый берег. Левый берег. Левый берег. Но мне Санька больше жалко, Санек. Да не, на самом деле нормально. На самом деле не так холодно, как могло казаться. Но холодно все равно, но холодно. Мы решили, что сейчас, когда поедем обратно в сторону Краснодара, градусов 30, наверное, температура в машине поставим и будем как в бане отогреваться. Хотя, если честно, в предыдущих сериях, там, когда мы ехали с Краснодара до Ростов-на-Дону, в конец первого дня мы ехали, нам было очень холодно. Помните, мы в баню зашли, в бане отпарились, и на следующий день было очень хорошо, никто не заболел. Хотя что голос было уже садиться. Вот буквально недавно в комментариях у нас есть постоянный подписчик, вот, мы постоянно спорим, что он говорит, что между рядов и, в принципе, пробку не объехать на электроскутере. Я ему обратно доказываю. В принципе, неоднократно это уже показывали, мы и говорили об этом. Вот. Ну, поэтому так. Не знаю, с чего он это взял. Я тоже не понимаю, но спокойно между рядов. Мы сегодня сколько раз бежали, да? Да. Вообще никаких проблем не было. Ладно, все. Меньше слов, больше дела. Поехали. Большая Садовая, центральная улица, пробки, час пик. Время 6 часов вечера. Я говорю, дрожу. В Алкотеку едем. В Алкотеку не едем. В Красно-Белое не едем. И на Водочный тоже не едем. Куда едем? Я домой хочу, в баню. Когда мне Андрей оставил скутер, я решил попробовать со своим сыном, которому 4,5 года, и зовут его Егор. Я посадил его сюда, мы сели и очень плавно с ним поехали по району города Ростова-на-Дону, Нахичевань-на-Дону. Вот. Ехали мы не быстро, Уехал. 5, где-то 15 километров в час, просто как на самокате. Он получал удовольствие, ему нравилось. Ну, конечно, было прохладно, но он это все молодец, выдержал, так ему понравилось. Дети в восторге. Можете катать своих детей, конечно, соблюдать меры безопасности необходимо, но тем не менее, где-то в малолюдных местах, прям по дорогам, скажем так, можно и с детьми покататься. Им это очень нравится, они чувствуют себя прям такими водителями. Вот, я ехал вот так, руки его лежали вот здесь, потому что использовал вот эту модель. Здесь достаточно уже высокий руль, как на мотоциклах. Так называемый руль Бога, да? Ну, там они повыше, здесь они все равно уже. Ну, есть разные рулевые вилки у них. Скайфанули мы. Неоднократно он потом говорил: папа, когда мы еще поедем кататься, когда еще поедем кататься. Поэтому, да, для детей это тоже такая интересная игрушка. Сразу скажу тебе, все это классно, но небезопасно. Тебе надо было детское кресло поставить. Ну, в принципе, может быть и безопасно. Ну, мы Шлем был у ребенка? ездили. Шлем ты ребенку одевал? Да, у тебя же есть твой шлем, который ну ты все, подарил. тогда вопросов нет. Шлем одевал. Ребят, всегда шлем одевайте. Голова Всегда это важно. безопасность это прежде всего. Аварийка это прям тема, вот реально тема. Мы с Пахой ехали, тоже ночью останавливались. Фуры ехали, так все видно. Он аварийку включил, и все четко. Да, Да, реально. ну сразу видно его издалека. Ага. Хорошая функция, функционал классный. Снег пошел, смотри. Развернитесь. Видишь, снег пошел. Ха-ха. Я не знаю, видно на камеру или не видно. Ага, вот снежочек. Очень сильно через это. Ну он здесь же это фара, самая мощная фара. Это Красиво, да. Это величественно. Ну вот мы приехали на стелу. Сейчас вам Андрей ее покажет. Это большая такая стела, идем. Очень красиво. Что 1943, что дата, да, получается какие-то. 14 февраля 1943 года.
такие вот купола, их несколько здесь. Вот. Мы находимся под стелой. Вечный огонь. Очень круто. Очень круто смотрится, конечно. Мы на нее приехали как раз таки с левого берега. Вот сейчас Андрей вам покажет. Она очень высокая, я не знаю, ну 40-50 метров, сложно сказать. Ага. Очень внушительно, горит триколор российский, что очень приятно и патриотично в настоящем случае. Из-за нее имеется колесо обозрения, на пике которого вы можете увидеть фактически весь город. Театральная площадь, так называемая, центр города. Очень красиво. Вот этот вечный огонь. Назад. Вот эта стела. На 180 градусов мы ее обошли. Ее видно с самой дороги. Очень красивая. Ну и вон вдалеке 3 огонечка. Это те самые электроскутеры Skyboard. Друзья, вы можете видеть, что и в ночное время на них можно поездить. Прекрасные фары. Я вот еду на скутере, который оснащен даже туманками 2. Очень яркая лампа. Мы приехали, сильно замерзли, сейчас пойдем пить чай. Что сказать, байки, как говорится, в стойле, как вы видите, все трое. Откуда когда-то они финишировали, откуда мы сегодня начинали нашу покатуху, разобранные уже. Сейчас мы их зачехлим и отправим в прекрасный город Краснодар. Про историю покупки пишите в комментариях. Андрей там говорил все эти вопросы к нему. Ну, а я себе позволю сказать пару слов про этот замечательный транспорт. Что бы я вам хотел сказать, друзья мои. Если кто-то думает, что этот транспорт какой-то может быть игрушечный или несерьезный, просто попробуйте прокатиться на нем. Пишите дилерам, пишите представительствам, которые есть в ваших городах или в ближайших городах. Сейчас подумаю, что или реклама непосредственно какая-то. Андрей. Нет, я говорю... Эмоции. Я говорю... Вот что ты испытал? Я испытал свободу, в принципе, 2 колеса это всегда свобода. Я люблю мотоциклы, и если честно, я... Ты недавно ездил, да? Да. По горам, вот. Я немного недооценивал, если честно, вот именно этот вид транспорта. Это очень классно, он дает свои эмоции. Ехали мы в скоростном режиме от 40 до 60 км в час, но этого хватает, сегодня было достаточно морозно. Катались по песчаному берегу Дона, по левому, тоже мне очень понравилось, если честно, не думал, что они вообще там поедут. В общем, классные скутеры, можно кататься одному, можно с детьми. Я испытал лично кайф, даже несмотря на то, что погода сегодня не совсем летная, и мы в перчатках, в куртках, в штанах таких утепленных. Вот, кайфанули, рекомендую, пробуйте, катайтесь, присоединяйтесь. Я на самом деле очень сильно поменял свое мнение об электротранспорте, очень сильно. И буду еще действительно принимать участие, потому что Россия страна без границ, в ней очень много разных живописных, красивейших мест, где, собственно, вы и можете покататься на этих прекрасных электроскутерах Skyboard. Пробуйте, друзья, катайтесь, наслаждайтесь и кайфуйте. Спасибо. Да я говорю, Санек. как есть. Я полностью солидарен. Брат, я имя забыл. Виктор! Целый день катались, брат говорит, а имя твое забыл, говорит. Я же говорил, что он прохладно оделся. Напишите в комментариях, есть ли кто-нибудь из вас, кто-нибудь из Крыма, кто живет в Крыму, и хотели бы вы видеть следующие покатушки или в дальнейшем покатушки в Крыму. Это будет очень важно. Да. Вот. А по поводу этих покатушек мне очень понравился Ростов, а все, что могу сказать про транспорт, уже сказал мой новый друг Виктор. Спасибо за внимание, надеюсь, вам понравилась эта покатушка. Оставляйте комментарии. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, Да, и следите за выпусками. присоединяйтесь к нам. И не ходите без шапки. Все. Да, одевайте шапку, когда катаетесь Всем на пока. скайт. С вами компания Skyboard.